В целях профилактики ДТП с пешеходами в темное время суток, в условиях недостаточной видимости, распространения и использования фликеров и иных световозвращателей в рамках акции «Пятерка за световозвращатель» 2 А-класс Ашигастал-Казмалярской СОЖ пришел со своим выступлением детский сад «Чубарок». Самое главное для родителей – это жизнь их детей. В современном мире проблемы безопасности движения приобрели первостепенное значение, так как с каждым годом возрастает количество дорожно-транспортных происшествий. Поэтому особо остро встала задача более широкого изучения школьниками правил дорожного движения. Детям в школе необходимо давать информацию о данных правилах и рассказать о большой опасности их несоблюдения, так как с каждым годом возрастает количество дорожно-транспортных происшествий. Поэтому особо остро стала задача более широкого изучения школьниками правил дорожного движения. Детям в школе необходимо давать информацию о данных правилах, рассказать о большой опасности их несоблюдения, ведь от этого может зависеть их жизнь. С этой целью мы проводим наше внеклассное мероприятие. Слово юным инспекторам движения. В нашем городе огромном и в поселке небольшом люди знают, люди помнят важный жизненный закон. Пешеходам помогают и водителям везде. И закон называют сокращенно ПДД. Итак, друзья, настало время вам рассказать и показать, что без запинки и сомнения обязан каждый школьник знать не только, как свои 5 пальцев, и там компьютер, монитор, а больше, глубже, лучше, значит, у нас серьезный разговор. Добрый день! Мы рады вас приветствовать на нашем мероприятии, которое посвящено правилам дорожного движения. Не лишней будет нам напомнить, какой дается всем ценою. Не знают прав пешеходов, ценою жизни молодой. Дорога шалость не прощает, нельзя на раз затормозить. Мы, как инспекторы, решаем, давайте будем жизнь ценить. Выступление нашего отряда «Светофор» сегодня проходит под девизом «Мы живем по правилам». Живем носом исправно, и они, как ложки свет. Взрослый жизни, конечно, главное, он научит дать совет. Взрослый может все, что угодно, может правила придумать на каждый шаг. Взрослый может совсем свободно проявить правила, забыть о пропустях. У детей одни вопросы, и за ними глаз да глаз. Уважаемые взрослые, на чай хотим мы с вас. Вы подчас ответы знаете на вопросы всевозможные, но всегда ли соблюдаете сами правила дорожные? Разрешите, мы поделимся наблюдениями несложными. Как обходитесь на деле вы с правилами дорожными? Накануне мероприятия мы провели опрос взрослых жителей нашего села. Вопрос был всего лишь один. Всегда ли вы соблюдаете правила дорожного движения? Только 5 твердо ответили: соблюдаем дорожное движение. Всегда и при любых обстоятельствах. Остальные 16 сознались, что иногда переходят дорогу там, где им удобно.
Правда говорили, что внимательно смотрят на отсутствие машин. Переходят пешеходы напрямик через дорогу, а порой до перехода, совсем немного. Переход, он близко, рядом. 100 шагов пройти лишь надо. Уважаемые взрослые, когда вы говорите одно, а на деле поступаете совершенно по-другому, у ребенка по сценариям закладывается логика двойных стандартов. В случае невыполнения правил дорожного движения двойные стандарты недопустимы. Не ходите, здесь опасно. Нет, переход здесь. И в знак солидарности в вопросе это зажжен сигнал зеленого цвета. Чем болтать по телефону. Ведь ужасно интересно, что подруга говорит. И бывает, заболтавшись, например, через дорогу, а машина тоже рядом. Вот тебе и ДТП. Современные правила дорожного движения запрещают водителю разговаривать по мобильному телефону во время управления транспортом. Пешеходам во время движения это не запрещено, а зря. Даже взрослые подчас улётся разговором, попадая в неприятные ситуации. Ребенку, тем более, трудно делать два дела сразу. Друзья, будем на дорогах предельно внимательны. Оставим постороннее занятие на более удобное время. И в знак солидарности в вопросе это зажжен сигнал зеленого цвета. Встретились две дамочки, как то обочины. Встретились две дамочки, дурачили срок. И не просто дамочки, а две хороших мамочки. Одна мама с дочкой, а у другой сынок. Заболтались мамочки, стоя у обочины, а детишкам скучно. Детский скок да скок. На проезжей части давно скачет дочка. Догнать пытается сынок. Не болтайте, мамочки, стоя у обочины. И один запомните жизненный урок. Вы не разжимайте руки вашей дочери и быстрее придержится за руку сынок. Напоминают, что дорога не место для игры. Стой! Ваши дети не поседы. Нет. Вы возьмите их за руку. И в знак солидарности в вопросе это зажжен сигнал зеленого цвета. Один солидный студент забрался на велосипед, решив, что для дороги старт, вырвал на тротуар. Багажник прикурил свой торчит. Конечно, ну и пусть. Везет дедуля свой товар. Ему дорогу и тротуар. Кого за денег не пеняй, на тротуаре не зевай. Помните, главный участник на тротуаре – пешеход. Позаботимся о том, чтобы им было безопасно и комфортно. Стой! Остановись!
это невозможно. Знают люди все на свете, в это место ходят дети. Вдоль по улице поднялся, с клюшкой малышка. Хорошо, что жив остался, в синяках и шишках. Перейти дорогу можно лишь когда зеленый свет загорится, объясняя. И не думайте напрасно, что здесь вовсе не опасно. Изучайте понемногу, как переходить дорогу. На машинах здесь друзья, ехать никому нельзя. Можно ехать, знаете, дети, только на велосипеде. Там, где транспорт и дорога, знать порядок все должны. На проезжей части строго игры запрещены. Этот мир состоит из пешеходов, из машины и шофера, и, конечно, из дорог, чтобы все в этом мире жили дружно. Непременно всем нам нужно жить по правилам, дружок. Соблюдайте их, друзья, нам без них никак нельзя. Пешеходы и шоферы, правила дорожного движения. Пешеходы и шоферы, правила дорожного движения. Светофор нам мигнет зеленым глазом и замрут машины сразу. И пойдем мы на урок. Красный свет, надо вам не торопиться, надо всем остановиться. Это правило дорог. Соблюдайте их, друзья, нам без них никак нельзя. Пешеходы и шоферы, правила дорожного движения. Пешеходы и шоферы, правила дорожного движения. Красный свет, надо вам не торопиться, надо всем остановиться. Это правило дорог. Соблюдайте их, друзья, нам без них никак нельзя. Пешеходы и шоферы, правила дорожного движения. Пешеходы и шоферы, правила дорожного движения. Светофор большой помощник, лучший друг для всех путей. Он всегда предупреждает, цветом можно ли идти. Чтобы руки были целы, чтобы ноги были целы. Знаки эти надо знать, знаки надо уважать. Осторожно на дороге, берегите руки и ноги. Помни правила везде, а иначе быть в беде. Красный свет, опасность рядом. Стой, не двигайся и жди. Никогда под красным взглядом на дорогу не иди. Чтоб аварии избежать, надо строго соблюдать правила движения и нормы поведения. Всем, кто любит погулять, всем без исключения, нужно помнить, нужно знать правила движения.
Слово предоставляется начальнику пожарной части Рамазанову Аскерали. Альбертор Лютышан, Инечин Пати, Гасталиш, Гастал Хасмари, второй акт власти Азурного мероприятия Акалданного. Заздугоз Казвайбри, родители Репата, организаторы Чохсагол, Хабрар, прочие организации, Эхал Вилады, Фянич Пизамкой, Аядри Захмечугунва, Аядри Амунвай Брыз, Ксан школе Аркутя Акалдарна, а Брыз здание Аркутяпхой. Чохсагол Пезабул. Спасибо за внимание. Берегите себя и своих близких.